Про лягушку Капу и почему лягушки зеленые. Автор Виолетта Минина. А вы знаете, почему лягушки зеленые, ребята? Сейчас я вам расскажу. Жила в пруду одна маленькая лягушка по имени Капитолина, а попросту Капа. Такая молчаливая и застенчивая, что никому она была не интересна. К тому же бледная, невзрачная, почти бесцветная. Друзей у нее совсем не было. Ей так хотелось с кем-нибудь дружить. Соберутся, бывало, жители пруда вечером у большой коряги. Новости всякие рассказывают. Бобру Жене хатка маловато стала. У утки Маши малыши появились. У ящерки Сусанны новый хвост отрос. Все историями делятся, друг за друга переживают, радуются и грустят вместе. А Капитолина сидит тихонько в стороне, помалкивает. «Капа, ну что же ты? Расскажи, как у тебя дела, интересуются соседи». А Капа молчит, дуется, глаза вниз опускает. «Может, тебе помощь нужна?» – волнуется бобр Женя. Он такой заботливый, что всем свою помощь предлагает. Капа в ответ только: «Ни к какой мне помощи не надо». И все, дальше молчит, как в рот воды набрала. Надоело соседям из нее каждое слово вытягивать, и они не стали больше Капу ни о чем расспрашивать. А потом и саму замечать перестали. Как-то собрались жители пруда на танцы на соседнее озеро. Кулик Григорий пригласил, у него там большой праздник намечался. С утра на прудике суета, все к танцам готовятся, наряжаются. Стрекоза Яся крылышки отполировала так, что в них небо отразилось. Синяя-пресиняя цапля Оля красные гольфы подтянула и хвост напудрила. Жаба Дуся желтую кубышку на голову нацепила вместо шляпки. Красота, да и только. Но больше всех толстый селезень Гоша расстарался, местный модник. «Ну и как вам мой наряд?» – важничал он и вертел блестящей зеленой головой, чтобы все получше могли рассмотреть его прическу. «У меня еще и ожерелье синее на шее, вот!» Ну и хвостун. Словом, все расфуфырились, разоделись, кто во что гораст, и ушли к кулику Грише на танцы. А Капу никто не позвал. Про нее забыли. Осталась Капа одна сидеть на болоте, грустить. А в этот день у Капы день рождения был. Ой, она его так ждала. Сами знаете, что это за чудесный праздник. Самый лучший, почти как Новый год. Но Капе никто подарков не подарил, слов добрых не сказал. И так ей себе жалко стало, просто сил нет. Сидит она на листе кувшинки, рыдает. Слезы в пруде капают, кап-кап-кап. И круги по воде разбегаются. Бедная Капа. Фу, что это? Неужто наш пруд в море превращается? Вынурнул из воды старый Карп Алфеич. Капа засмущалась, нос лепестком кувшинки утерла. Ой, извините, дедушка. А, так это ты тут воду солишь? Забухтел Алфеич и хвостом по воде ударил. Хвыц! Безобразие! Не хватало еще наших рыб в малосольных селедок превратить. Тут Капа еще сильнее заревела, Алфеич сразу смягчился. «А что это за беда у тебя такая стряслась?» «У меня день рождения, а я совсем-совсем одна», – пожаловалась Капитолина. «Да уж, непорядок», – согласился старый Карп.
как же так вышло?» «Я никому про него не сказала», — призналась лягушка. «Наверное, я сама виновата». «Ладно, не хнычь! Не одна ты теперь, я с тобой!» «Подожди минутку!» И Алфеич нырнул в воду. А когда вынырнул, на носу у него было красивое ожерелье из речного жемчуга. «Вот тебе подарочек! С самого дна озера! С днем рождения, именинница!» «Спасибо огромное!» – обрадовалась Капа. Ей раньше никто подарков не дарил. «Кстати, у меня тоже сегодня день рождения», – сообщил Алфеич. «Ох, ну я такой старый, что уже и не помню, сколько мне лет. 100, наверное, или 200». «Ой, а что же мне вам подарить, дедушка?» – заволновалась Капа. «У меня ведь ничего нет». «Не переживай. Это я так, к слову, сказал про день рождения. А вот песенку бы с удовольствием я послушал. Жаль, спеть некому. Моя родня едва рот открывает. Ни слуха, ни голоса. И все наши птицы на танцах. Так что и попросить-то некого». «А что за песенку?» «Ах, лучше, конечно, что-нибудь хорошее, от чего душа радуется». Капа подумала немного, головой по сторонам покрутила и вдруг решила: «Не пропадать же празднику! Подарю-ка я в подарок старому карпу песенку! А что?» Капа отлично сочиняла песни, только петь их всегда стеснялась. А тут раз, и тут же пропела, от радости, наверное. «Квак чудесно поутру, выпить квасу полведру». Карп как захохочет: «Ну что ты такое поешь-то, не ведру, а ведра?» «Квах-вах-вах-вах-ха-ха-ха!» Тоже рассмеялась лягушка. «Я сейчас все исправлю. Квак чудесненько с утра, выпить квасу полведра. Другое дело, ты теперь отлично поешь. Завидная певица!» – подбодрил лягушку старый карп. Капа совсем оживилась. «А еще ужасно вкусно скушать квашеной квапусты! Ква-квапусты, ква-квапусты, ква-ква-ква!» Слова песни у Капы выходили совсем не в попад. Не поэтесса, конечно, а вот пела она, заслушаешься. Такие трели выводила, что даже на небе все облака сбежались ее концерт послушать. И над прудиком зависли. «А что же ты до сих пор такой талант скрывала?» – удивился старый карп. «Кто же про твой талант узнает, если ты никому про него не рассказываешь? И про день рождения мой тебе маленький совет – не стесняйся своих талантов. Пой, если хочется». Тут по ровной глади воды вновь побежали маленькие кружки. «Ты что, опять ревешь?» – испугался Алфеич. «Это не я, это дождик», – ответила Капа и тут же пропела. «Дождик квапает, квап-квап, значит, чистым будет квап». «Ха, хорошо поешь!» Вмешался в разговор дождик и принялся подпевать. «Кап-кап-капа, кап-кап-капа, чистый-чистый будет карп, кап-кап-кап, кап-кап-кап». И застучали капли по листьям деревьев, по камышам, по лепесткам кувшинки, запузырились на воде, рыба зарезвилась, запрыгала, и началась у них своя дискотека. Лягушка поет, рыбы пляшут, дождик барабанит. Даже дедушка Алфеич хвостом ритм отбивает. Тёц-тёц, пуль-буль. Весело. «Что там происходит?» – заволновалось солнышко. А за ним и радуга выглянула из-за туч. «Я тоже хочу с вами веселиться». «А как уж песня твоя мне понравилась, просто слов нет». «Правда? Тогда я для вас тоже в нее слова сочиню, вот!» И Капа тут же придумала куплет про радугу.
кто по радуге схватился, словно заново родился. Радуга засияла, засверкала, ей так приятно стало. Ну, спасибо, Капа. Знаешь, а я хочу тебе тоже подарок делать. У тебя ведь день рождения. Только скажи сама, чего ты хочешь? И тут Капа решила больше не скрытничать, раз уж сама радуга предложила ей подарок выбрать. Раскрась меня, радуга. Для меня это будет самый чудесный подарок. Радуга улыбнулась и коснулась лягушки своим лучиком. Самой любимой краской – зеленой. Капа сразу позеленела, заблестела. А тут и солнышко с Капой заговорило. «Ой, как ты поешь! Вот и от меня тебе подарочек, лови! Люблю конопатых!» И солнышко брызнуло на нее смехом. И у Капы на зеленой шкурке темные пятнышки появились. Только солнышко уж больно перестаралось, пятнышки такие загорелые получились, почти черные. Лягушка так была счастлива, что пела до самой ночи. Такого дня рождения у нее никогда не было. Уже и дождик убежал, и радуга ушла спать. Свернулась цветным клубочком на пушистом облаке. Солнышко раздевалось. Ой, и мне тоже спать пора. Что-то я сегодня загостилась на земле. Как я хорошо время провело. Спасибо, Капа. А лягушка от избытка чувств никак не могла угомониться. Все пела и пела. На небе уже луна вышла, а за ней звездочки вспыхнули. И мы хотим Капе подарок сделать. Взглянула на них Капа, и глаза у нее вспыхнули ярко-золотистыми огоньками, прямо как два янтарных камушка. Ай да красавица, восхитилась луна. Жаль, что я на себя посмотреть не могу, прудики-то. Вода уже темная, отражения не видно. Загрустила немножко Капа. А ты в мой бок посмотрись, предложил Карп Алфеич. Чешуя у него поблескивала, будто вся была сделана из маленьких зеркальцев. Он ведь не простой карп был, а зеркальный. Посмотрела на себя Капа в бок Алфеича, как в зеркало, и от восхищения глаза выпучила. Кстати, такие они у нее и остались. Изо всех его чешуек на нее глядела ярко-зеленая Капа с черными веснушками на спине и золотистыми глазами. Только животик остался белым, правда, чуть-чуть испачкался. Квасавица! Какая же я квасавица! Спасибо всем за такие подарки! Когда жители пруда с танцев под утро вернулись, то Капу совсем не узнали. Ох уж, как они удивились, как только узнали, что у их соседки день рождения, начали ее поздравлять, всякие хорошие слова говорить. Такой праздник! Теперь больше никто не говорил, что она какая-то бледная и невзрачная бука. Разговорчивостью она, правда, и сейчас не отличается. Зато как только жители прудика у большой коряги собираются, просят Капу чего-нибудь спеть. Особенно Карп Алфеич. И она поет. С тех пор, как запоет Капа, дождик тут же из-за тучек спешит, чтобы ее песенки послушать. А порой солнышко с радугой за ним выглядывают. Только Капа не одна теперь поет. Все ее родственники эту традицию подхватили, особенно в день рождения. А их у нее знаете сколько? Вот так вот. Вот так лягушечка невзрачная стала зеленой, в черные веснушки.